Кущевский район – это северные ворота в Краснодарский край. Основные источники доходов здесь сельское хозяйство и животноводство. Районный центр встречает лозунгом «Земля – наше богатство, будь ее хозяином». Вдоль улиц развешаны плакаты с подсолнухами и комбайнами. С рынка пахнет шашлыком и овощами. По дорогам неторопливо ездят автомобили. Симпатичные коттеджи и маленькие домики с виноградом во дворах. Много магазинчиков и скверов, из которых выглядывают памятники и почетные доски, а возле администрации за прохожими присматривает с постамента Ленин. В целом, станица ничем не отличается от других на Кубани. Даже и не скажешь, что здесь случилась страшная трагедия, которая шокировала всю страну. В 90-е годы колхозы превращались в кооперативы, работникам выдавали паи на землю. Члены ОПГ Цапковские заставляли людей продавать или просто отдавать участки, торговые точки они обложили данью. Несговорчивых похищали, избивали, убивали, насиловали. Многолетний террор происходил на виду у власти и силовиков, но правоохранительная система оставалась безучастной. Люди жили в постоянном страхе за свою жизнь, и только после массового убийства страна случайно узнала о масштабах повальной коррупции и правового беспредела в Кущевке. 4 ноября 2010 года бандиты во главе с Сергеем Цапком вошли в дом Сервера Аметова на Зеленой улице. День был выбран не случайно. В то время у Аметова, уважаемого на Кубани фермера, гостил его друг, ростовский бизнесмен Владимир Мироненко, вместе с женой, дочерьми, тещей и тестем. Пригласил Аметов и соседей. Бандиты дождались, пока главы семейств отправятся в баню, чтобы сыграть партию в бильярд. Часть цапков ворвались в баню, другие проникли в дом с женщинами и детьми. Началась резня, бандиты не щадили никого. Двух дочерей Мироненко вместе с женой Аметова, головореза, затолкали в ванную, чтобы их предсмертные крики не слышали соседи. По словам Сергея Цапка, фермер Аметов мешал ему вести бизнес и подрывал авторитет. Поэтому главарь ОПГ хотел, чтобы Аметов, цитата, «мучился сам и видел, как мучаются его близкие». Страшное преступление прогремело на всю страну благодаря случаю. В Кущевской в то время оказалась съемочная группа одного из федеральных телеканалов, а именно съемочная группа передачи «Жди меня». Журналисты делали сюжет о пропавшем ребенке, который нашелся в Кущевском интернате. Именно они первыми рассказали о расправе. Убийство потрясло Россию. Местные же уверяли журналистов. Если бы не случайно оказавшаяся на месте событий московская съемочная группа, убийство бы никто не расследовал. Так в станице было последние 20 лет. У всех на виду цапки убивали, насиловали, запугивали людей и оставались безнаказанными. Это потрясло Россию еще сильнее. Страну по телевизору пугают страшилками про 90-е, а в Кущевке 90-е, оказывается, никогда не заканчивались. Изначально правоохранительные органы озвучили версию, согласно которой в доме Аметовых произошел взрыв газа, а затем начался пожар, от которого все погибли. Но вскоре выяснилось, у всех погибших, включая женщин и детей, были множественные колото-резанные раны. Это вызвало огромный общественный резонанс. СМИ узнали, что банда Сергея Цапка действовала в Кущевской с начала 90-х годов. Главарь стремился стать хозяином станицы, а несогласных ждало насилие и убийство. Семья Аметовых и ее гости были далеко не первыми жертвами Цапков, но на Зеленой улице бандиты превзошли в кровожадности сами себя. Вскоре лидеры ОПГ Сергей Цапок, Владимир Алексеев и Игорь Черных были приговорены к пожизненному заключению. Рядовые бандиты получили большие сроки, вплоть до 20 лет колонии. За решеткой оказалась и мать главаря Цапковской ОПГ. Надежду Цапок признали виновной в мошенничестве. Между тем, на протяжении следствия несколько участников группировки скончались в СИЗО при загадочных обстоятельствах. Уже после оглашения приговора в ночь на 7 июля 2014 года в медчасти Краснодарского изолятора неожиданно скончался главарь Сергей Цапок. Официальной причиной смерти стала тромбоэмболия легочной артерии. В том же СИЗО за 2 дня до смерти Цапка совершил самоубийство и один из его ближайших приближенных, Игорь Черных. Снова о Цапках заговорили осенью 2018 года. Надежда Цапок освободилась из колонии по условно-досрочному освобождению, а в ноябре 2018 года разразился громкий скандал. В сети появились снимки из Амурской колонии, на которых запечатлен Вячеслав Цеповяз, один из главных подельников Сергея Цапка. На снимках из колонии Цеповяз позировал то с крабами в соевом соусе, то в арестантской форме и с шашлыком, то с мобильным телефоном. После скандала Цеповяза перевели в СИЗО Хабаровска, а затем в другую колонию. С тех пор о Цапках ничего не слышно. Но станица Кущевская о них помнит очень хорошо. О том, что было при Цапках, в Кущевской вспоминать не любят. У большинства жителей станицы вопрос о тех временах вызывают раздражение, мол, было и прошло, зачем ворошить. Бандиты оставили после себя бесчисленные травмы и обиды, а многие их жертвы так и не смогли вернуть отобранные Цапками имущество и бизнес. В сентябре 2003 года, за 7 лет до бойни в доме фермера Аметова, возле своего дома на улице Зеленой был убит фермер и крупнейший предприниматель района Валерий Богачев. Вместе с ним в автомобиле в момент нападения находился и его сын Роман.
Киллеры расстреляли их по приказу Сергея Цапко. По официальной версии правоохранительных органов, это случилось якобы из мести бизнесмену. Сергей Цапок подозревал, что Валерий Богачев может быть причастен к смерти его брата Николая. Между тем, Ольга Богачева, в один день потерявшая мужа и сына, вспоминает, что расследованием дела занимались очень неохотно. Вскоре после двойного убийства Ольга получила письмо из прокуратуры края. В нем женщину уведомили, что уголовное дело о расстреле ее мужа и сына закрыто за недостаточностью улик. При этом, по словам Богачевой, правоохранительным органам было хорошо известно, из какого оружия расстреляли ее родных, а в самом деле были улики, которые могли бы вывести следователей на след заказчиков преступления. Валерий Богачев начал свое дело с небольшой гаражной мастерской, но вскоре расширил ее, а затем открыл собственный магазин и ресторан. К нулевым у успешного бизнесмена Богачева появились собственные небольшие заводы, пивной и кирпичный. Он постоянно вкладывал полученную прибыль в предприятие, пробуя и интересуясь всем новым. Со временем Богачевы даже приобрели вертолеты, чтобы с их помощью обрабатывать поля. Этот бизнес после окончания института должен был унаследовать Роман Богачев, сын бизнесмена. Но о готовящемся покушении Валерий Богачев не знал и спокойно готовился к свадьбе младшего сына. По словам Ольги, если бы супруг заподозрил неладное, то немедленно бы эвакуировал всех близких из станицы. Атака бандитов застала семью Богачевых врасплох. По данным из открытых источников, Валерий Богачев входил в список, составленный Сергеем Цапком. В нем были 8 богатых людей района. Его сын Роман, как позже пояснили на допросе участники группировки, в этом списке не числился, но стал случайной жертвой убийц, оказавшись в роковой день в автомобиле отца. Сергей Цапок заявлял, что все люди из списка обреченных причастны к смерти его брата Николая, который принадлежал криминальному миру и мечтал стать вором в законе. По некоторым данным, Николая Цапка должны были короновать, но за несколько дней до этого он погиб от пуль киллеров. Впрочем, никаких подтверждений тому, что Николай Цапок мог стать вором в законе, на сегодняшний день нет. Ольга Богачева вспоминает, что на кладбище могила ее мужа и сына находится практически напротив могилы Николая Цапка. Однажды, когда Ольга украшала место упокоения своих родных цветами, она увидела стоявшего напротив Сергея Цапка, который пришел к брату. Их взгляды на миг встретились. А спустя 2 дня Ольга узнала, что неизвестные разбили кувалдами памятник ее близким. Женщина была убеждена, что случившееся дело рук Цапков. Ольга направилась в милицию, но там вдове осторожно посоветовали успокоиться, объяснив случившееся на кладбище происками неких станичных вандалов-наркоманов. Как отмечает вдова Валерия Богачева, между убийством ее близких и бойней в доме фермера Аметова прошло 7 лет. Ольга убеждена, к трагедии на Зеленой улице привело бездействие правоохранительных органов и нежелание местных властей видеть те ужасы, которые годами творились в Кущевской. В роковой день 4 ноября 2010 года Ольга Богачева тоже должна была оказаться в гостях у сервера Аметова и его семьи. 48-летняя Галина Аметова звала Ольгу в гости, сообщив, что у них вместе с близкими будет бизнесмен Владимир Мироненко. Его хорошо знали и уважали в семье Богачевых. Но Ольга понимала, что среди прочего ее вновь ждут разговоры о погибших муже и сыне, воспоминания и слезы. Она попросила понять ее и отказалась идти в гости к Аметовым. К тому моменту Ольга уже научилась жить со своей потерей и не хотела вновь переживать тяжелые воспоминания. Но ее ждал новый страшный удар. Богачева жила на той же Зеленой улице, что и Аметовы. Она в доме номер 6, а семья фермеров в доме номер 2. Когда в доме Аметовых произошло массовое убийство, никто из соседей не мог поверить в случившееся. Между тем, правоохранительные органы поспешили заявить, что в доме фермеров взорвался газовый котел. Как вспоминает местный житель станицы Кущевской, когда участников Цапковского ПГ стали арестовывать одного за одним, нашлись горячие головы, рвавшиеся мстить. В станице, по его словам, каждому было за что посчитаться с Цапками, но в Кущевской решили, что раз за дело взялась Москва, будет суд, а там разберутся. Расследованием дела о массовом убийстве в станице Кущевской занималось Главное следственное управление Следственного комитета России по Северо-Кавказскому и Южному федеральным округам. Преступление было квалифицировано по пунктам А, В и Е части 2 статьи 105 «Убийство 2 и более лиц, в том числе малолетнего, совершенное общеопасным способом» Уголовного кодекса Российской Федерации. Одним из тех, кто в качестве следователя занимался уголовным делом в отношении участников Цапковской ОПГ, был Султан Аразаев, в настоящее время заместитель руководителя управления по расследованию особо важных дел Главного следственного управления Следственного комитета России по Северо-Кавказскому федеральному округу.
Документируя преступления банды и общаясь с местными жителями, следователи выяснили, что цапки к 2010 году стали одними из крупнейших землевладельцев не только в станице Кущевской, но и во всем Краснодарском крае. Деньги помогали им решать любые вопросы, от подкупа чиновников до покупки лояльности тех, кто хотел влиться в их ряды. В процессе расследования была установлена причастность банды к большому количеству других преступлений. Дела по ним были немедленно изъяты из производства местных правоохранительных органов. Оказалось, что ни в одном громком деле цапки никак не фигурировали, несмотря на все улики и показания свидетелей. Одним из характеристик, по словам Аразаева, является эпизод из 1998 года, когда Николай и Сергей Цапки вступили в конфликт с молодым человеком из соседней станицы. Они поссорились на дискотеке, оппонент побил братьев. После они выследили молодого человека, похитили его и забили до смерти железными прутьями. Как выяснили следователи, местные правоохранительные органы знали о конфликте, предшествовавшем убийству, и Цапков подозревали, но братья сумели уйти от обвинения при помощи купленных медицинских справок о том, что они якобы страдают психическими заболеваниями. По словам жителя Кущевской, сегодня в станице стараются не вспоминать о временах правления Сергея Цапка и его банды. Для многих это до сих пор является незаживающей раной. Если фамилия Цапок в станице и произносится, то нарицательно и редко. Сегодня те времена, когда в кущевских школах и училищах молодая поросль Цапковского ПГ устраивала поборы с учеников, стали в станице чем-то вроде страшных городских легенд. Молодые люди и девушки больше не боятся собираться вечерами у кафе и гуляют не оглядываясь. Между тем, как вспоминает Ольга Богачева, еще 10 лет назад с наступлением темноты в Кущевской воцарялась абсолютная тишина. Все, особенно девушки, старались не выходить на улицу, чтобы случайно не встретиться с мчащейся в ночи машиной, полной братков в прокуренном салоне. В те времена беспределом можно было столкнуться где угодно. Как вспоминает жительница станицы Кущевской, в банде Сергея Цапка были по-настоящему страшные люди. Среди них особенно выделялся Владимир Алексеев по кличке Вова Беспредел. Местные жители поговаривали, что он спокойно мог забить прохожего бейсбольной битой прямо на улице. За это время, пока Сергей Цапок хозяйничал в Кущевской, частный бизнес станицы постоянно находился в угнетенном состоянии. Сегодня туда постепенно приходят сетевые магазины, а тот бизнес, что раньше был под контролем бандитов, до сих пор делят между собой новые игроки, но уже без стрельбы и насилия. Сегодня криминогенная обстановка в станице Кущевской примерно соответствует средней по Краснодарскому краю. Вскоре после массового убийства в доме фермера Аметова были уволены руководители и часть рядовых сотрудников правоохранительных органов как станицы Кущевской, так и всего Краснодарского края. Со временем большинство из них были восстановлены в должности. Силовики пострадали не сильно, а империю Цапковского ПГ делят до сих пор. Много активов осталось в руках бывших партнеров бандитов. Сегодня в схватку за насилие Цапков включились очень многие компании, и конца этой борьбы пока не видно. Империя Цапковских насчитывала десятки предприятий с пахотной площадью в сотни тысяч гектаров. Самыми крупными из них являются Артекс Агро, Слава Кубани, Север Кубани, Агрокомплекс Кущевский. Предприятия занимались выращиванием пшеницы, ржи, овса, подсолнухов, свеклы и других культур. Хозяйства входили в топ-листы наиболее эффективных сельхозпредприятий России и даже получали миллиарды рублей субсидий из бюджета на свое развитие. После приговора лидером группировки их казначей Федор Стрельцов, как говорят местные бизнесмены, стал наследником общака и прибрал активы и продолжил подминать под себя земли Кущевского района. Его действия называли второй серией Кущевского кошмара. Он пользовался покровительством зампреда Краснодарского краевого суда, которая прославилась на всю страну после золотой свадьбы своей дочери. При этом ее муж теперь уже официально бывший крупный землевладелец, поэтому в судебных спорах Стрельцов, как правило, оказывался в выигрышном положении. Многие фермеры и предприниматели до сих пор просят журналистов не называть их имена, так как боятся возмездия. По их словам, одна из самых распространенных у банды Цапка схем отъема бизнеса заключалась в следующем. Фермера заставляли взять кредит в конкретном банке. Финансовое учреждение специально создавало невыносимые условия, чтобы заемщик не смог расплатиться. Потом начиналась организация для выбивания долга, которая была под контролем УПГ. В конечном счете через суд предприятия или земли забирали и включали в империю Цапковских. Было и такое, что человека просто заставляли под угрозами взять кредит под залог имущества, а полученные деньги бандиты присваивали себе. Суммы были огромные, десятки миллионов рублей. Ну и самое простое, многое платили Цапку и его компаньонам от 10 до 15% от заработка. В полицию и прокуратуру никто не обращался, потому что все были запуганы, вспоминает один из предпринимателей. Те, кто противостоял рейдерским захватам, могли самих посадить. Так произошло с супругой бывшего акционера
АО «Маяк» Бориса Гурдисова. Ущерб своему предприятию от действий бандитов он оценивает в 100 миллионов рублей. Его жена, юрист, пыталась отстоять фирму, но против нее возбудили уголовное дело якобы о хищении денег у Стрельцова и отправили в колонию. Были и покушения фермера Валерия Дорошенко в 2014 году. Едва не зарезали за то, что он намеревался после осуждения главаря ОПГ вернуть свое предприятие «Агрополтавчинское». Переговоры он вел с тем же Стрельцовым. Как рассказывают местные фермеры, собирать урожай приходилось при поддержке краснодарского ОМОНа. К силовикам обратился глава хозяйства «Импульс», которое входит в состав концерна «Покровский», Игорь Бобрицкий. Он пожаловался, что приезжие из Кавказа не дают ему собирать выращенную пшеницу, заблокировали технику и хотят забрать урожай. От ракетёров удалось отбиться только после приезда силовиков. Пожалуй, самая известная экономическая история, которая легла в основу уголовного дела и даже дошла до суда, стало вымогательство в 2010 году более 70 миллионов рублей у кущевского бизнесмена Александра Исюка. По данным следствия, в этом участвовали Вячеслав Цеповяз, его супруга Наталья Цеповяз-Стришняя, ее брат Иван Стришний, Федор Стрельцов и еще один член ОПГ Владимир Алексеев, тот самый Вова Беспредел. Стришние были арестованы, но в 2019 году Наталью и ее брата неожиданно отпустили под домашний арест, несмотря на то, что они обвиняются по тяжкой статье. Это дело буксовало, потерпевший жаловался на следователей и прокуроров Генпрокурора Российской Федерации, обвиняя их в том, что они действуют в интересах обвиняемых. На это, например, указывало то, что аресты, наложенные органами следствия на имущество членов банды, были сняты по представлению прокуратуры. В конце 2019 года дело все-таки дошло до суда, но было возвращено прокурору. Сам Исюк сейчас находится под госзащитой из-за угроз убийством с требованием отказаться от показаний против Стришних. Что касается Федора Стрельцова, то он подозревается в целой серии экономических и уголовных преступлений против краснодарских и ростовских предпринимателей. Ущерб от его действий оценивается более чем в 1 миллиард рублей. Внутри цапковской группировки сейчас тоже идут разбирательства. В свое время все имущество Вячеслава Цеповяза перешло его супруге. В 2017 году она поссорилась с мужем и расторгла брак, взяв девичью фамилию Стришняя. Позже суд стал на сторону Цеповяза и обязал стороны поделить имущество. Бороться есть за что. Активы и ежегодные доходы основного актива Стришней Цеповяза ООО «ПХ Слава Кубани» превышают 2 миллиарда рублей. Еще в Кущевскую из колонии вернулась Надежда Цапок, мать главаря банды, которая была осуждена за мошенничество с субсидиями. Цитата: «Видели ее на рынке, ходила молча, люди плевали ей в спину», говорит один из очевидцев. Многие ее боятся, в том числе из-за опасений, что опять начнется передел собственности. Мать покойного лидера банды из Кущевки Сергея Цапка Надежда, которая была осуждена на 7,5 лет лишения свободы за мошенничество, досрочно вышла на свободу. Надежда Цапок обратилась с ходатайством пересчитать ей срок лишения свободы в связи с изменениями в законодательстве. Надежду Цапок приговорили в 2013 году к 3 годам колонии по обвинению в мошенничестве при получении государственных субсидий. 17 декабря 2014 года она была приговорена к 6,5 годам лишения свободы в колонии общего режима за мошенничество с землей. В августе 2015 женщину между двумя подельницами признали виновной за аферу с подложными документами. По ним обвиняемая оформила в собственность 187 гектаров муниципальной земли и принесла ущерб Кущевскому сельскому поселению в размере 3 миллионов рублей. Цапок была приговорена летом 2016 года к отбыванию наказания в колонии общего режима по статье об особо крупном мошенничестве на 7,5 лет. Надежду Цапок должны были освободить в феврале 2019 года, однако она вышла раньше на 5 месяцев. Женщина подала ходатайство о досрочном освобождении. Районный суд пересчитал ее срок заключения с учетом новых условий Уголовного кодекса, по которым день в СИЗО засчитывается как 1,5 дня в колонии. Таким образом, 25 сентября 2018 года Надежду Цапок отпустили по условно-досрочному освобождению. Дети осужденных за массовые убийства в доме Аметовых продолжают жить на широкую ногу. Дочь Вячеслава Цеповяза Оксана ездит на Audi TT. Когда ей подарили этот автомобиль, она написала у себя на страничке ВКонтакте «4 кольца моей мечты» Audi TT. Оксана любит отдыхать на дорогих курортах, в числе которых Куршавель. С 2017 года она и ее брат Дмитрий имеют по 30% некогда главного актива их отца – ОПХ «Слава Кубани». Экс-супруга Цеповяза оставила себе 40% долей предприятия. Знающие люди говорят, что Оксана и Дмитрий при этом сменили фамилию отца на девичью матери, хотя в соцсетях наследники ничего менять не стали. Оксана Цеповяз Стришняя открыла свой фитнес-клуб и, согласно данным системы Spark, владеет 50% фирмы «Созвездие». Эта организация управляет рестораном и химчисткой. В
Второй бенефициар – ее мама. С упомянутым клубом связана не очень приятная история. После возбуждения против Стришни и старшей уголовного дела в этом фитнес-клубе угрожали дочери одного из свидетелей. Но, как это часто бывает в этих краях, следователи отказались в этом разбираться. Местные жители рассказывают, что несколько лет назад детей Цапковских поставили на счетчик члены появившейся новой банды Нечаева, которые занимались рэкетом и любили использовать биты. Как-то преступникам приглянулась машина Оксаны Цеповяз. Было несколько разборок по этому и другим поводам. В итоге приехавшие в Кущевку авторитеты со стороны Цапковских опустили беспредельщиков, и только после этого ими занялась полиция. Информации о дочери Сергея Цапка, Анастасии и его сыне Артеме крайне мало, но о достатке Анастасии говорит хотя бы тот факт, что она ездит на «Мерседес». В ее портфолио в соцсетях фотографии с Канарских островов и других дорогих зарубежных курортов. По рассказам кубанских бизнесменов, дети Цапка живут за границей. В Испании давно обосновалась их бабушка, теща Цапка. Игорь Гончаров, возглавлявший местную налоговую инспекцию с 2015 по 2019 года, пытался разобраться с бизнесменами, которые не платили налоги. Среди них был и Федор Стрельцов. В этом вопросе, рассказывает Гончаров, он столкнулся с противодействием сотрудников полиции, прокуратуры и судейского корпуса. В конечном счете против Гончарова возбудили уголовное дело, обвинив его в превышении должностных полномочий по части 1 статьи 286 Уголовного кодекса Российской Федерации. Дело сейчас рассматривается в Кущевском районном суде. Инспекция под его руководством выявила схемы незаконного возмещения НДС, обналичивания средств, сокрытия объектов налогообложения и ухода от налогов ряда предприятий Кущевского района. Игорь Гончаров, возглавлявший местную налоговую инспекцию с 2015 по 2019 года, пытался разобраться с бизнесменами, которые не платили налоги. Среди них был и Федор Стрельцов. В этом вопросе, рассказывает Гончаров, он столкнулся с противодействием сотрудников полиции, прокуратуры и судейского корпуса. В конечном счете против Гончарова возбудили уголовное дело, обвинив его в превышении должностных полномочий по части 1 статьи 286 Уголовного кодекса Российской Федерации. Дело сейчас рассматривается в Кущевском районном суде. Инспекция под его руководством выявила схемы незаконного возмещения НДС, обналичивания средств, сокрытия объектов налогообложения и ухода от налогов ряда предприятий Кущевского района. В частности, документы говорили о том, что предприятия Стрельцова обналичивали около 4 миллиардов рублей в год, а фирмы семьи Цеповяза списывали необоснованные затраты в сотни миллионов рублей, и это было уже после громкого судебного процесса. Выяснилось также, что огромные площади земель находятся в нелегальном обороте или записаны на мертвые души. Свыше 1000 объектов налогообложения не были учтены, почти все таксисты платили не в бюджет, а определенным должностным лицам. За всем этим, утверждает Гончаров, стояли люди из местной правоохранительной системы. По словам Гончарова, с его приходом в бюджет Кущевского района за год дополнительно поступило порядка 250 миллионов рублей налогов, в том числе от фермеров 101 миллион рублей. Легализовали более 30 тысяч гектаров земли, перекрыли работу фирм-одиночек и другие агрессивные схемы воровства из бюджета. Однако серьезные проблемы начались после проверок фирм, которые находятся под покровительством высоких должностных лиц: «Компаньон» и агрокомплекс «Кущевский», Стрельцова, а также Кущевского пищекомбината. До Гончарова началось давление. В конце 2015 года заместителя Гончарова Оксану Пономареву вызвал к себе начальник отдела экономических преступлений и противодействия коррупции Кущевского ОМВД Геннадий Рашидов. Через нее он передал ему ультиматум, в котором потребовал оставить авторитетных бизнесменов в покое. В противном случае Гончарову пообещали судьбу его предшественника Владимира Малашнова, которого вынудили уйти из налоговой под угрозой уголовной ответственности из-за проверок того же пищекомбината. Давление местных силовиков усиливалось, налоговику вменили ряд административных нарушений, причем протоколы могли быть составлены на 3 недели раньше, чем наступил срок правонарушения. С подачи прокуратуры в инспекции велись длительные проверки. Как считает Гончаров, силовики планировали дисквалифицировать его через суд и отстранить от должности. Он сообщал об этом краевому прокурору, но тот все спустил на тормозах. Бухгалтер Татьяна Попова, между тем, отделалась лишь минимальным штрафом. По словам Гончарова, она признавалась ему, что была вынуждена оговорить начальника, иначе ей грозило 4 года колонии. Теперь, добавляет бывший налоговик, полицейские психологически давят на свидетелей защиты, а тех, кто говорит в суде правду, увольняют. Есть в Кущевской полиции такой господин, это он обрабатывает свидетелей, у него есть мотив. В прошлом мы выявили у него около десятка объектов: магазины, закусочные, дома, земельные участки и другое имущество, которое не было поставлено на учет. Соответственно, не уплачивались налоги. Об этом я сообщил прокурору и в администрацию района. Прокурор не принял никаких
мер. В администрации района мне прямо заявили: мы ничего не можем с ним сделать, мы его боимся, рассказывает Гончаров. Те, кто выступал против этого господина, получали уголовные дела. В Кущевке по-прежнему действует один принцип: если ты выступаешь против произвола полиции, прокуратуры и суда, то тебя начинают запугивать, появляются сфабрикованные дела. На это закрывают глаза и краевая прокуратура, и полиция. Бывший налоговик считает, что за последние 10 лет в Кущевском районе почти ничего не поменялось. Все живут в состоянии страха. У людей такой менталитет уже сложился: жить по понятиям, все замазаны. Но за время после массового убийства можно было действительно навести здесь порядок, сделать станицу образцовой. Лично мой опыт администрирования в крае нового спецрежима «Единый налог на вмененный доход» показал, что если людям предлагаются прозрачные и справедливые правила, они готовы их принимать и работать по ним. Но в Кущевской все упирается в местное сообщество силовиков, которые при поддержке сверху продолжают проводить лукавую политику мнивого закона и кущевских понятий, которые держат в страхе так и не оправившихся за 10 лет людей, отмечает Гончаров. Одной из местных достопримечательностей стал пост ДПС Кущевский. В народе пользуется дурной славой. Автомобилисты по возможности стараются объезжать его стороной. Все потому, что сотрудники ГИБДД долгие годы без объяснения причин подвергают здесь водителей унизительным досмотрам. Но что еще важнее, на этом посту удивительно высокая статистика по найденным в транспорте наркотикам. Одной из жертв инспекторов в 2018 году стал лидер движения «Синие ведерки» Петр Шкуматов. Пост ДПС Кущевский по-прежнему крайне опасен. Вас останавливают, просят выйти из автомобиля, потом начинают досмотр автомобиля по беспределу, без понятых и оформления протокола. В моем случае гаишник просто начал лазить по бардачку, пока второй отвлекал меня подозрениями, что я нахожусь в состоянии наркотического опьянения, и неплохо было бы показать сигареты, кошелек. «А что у вас в карманах?» – рассказал он на своей странице в Facebook. Активист написал, что инспекторы устроили ему настоящий допрос, расспрашивая о целях поездки. Шкуматов уверен, что в это время ему могли бы подбросить наркотики, но отпустили, так как он ехал в Краснодарский край по работе, а не как турист. После публикации Шкуматова в МВД заявили, что 9 инспекторов с Кущевского поста ДПС привлечены к дисциплинированной ответственности. В сети можно найти много сообщений о большой вероятности обнаружения на этом посту ДПС запрещенных веществ. По словам автомобилистов, инспекторы, как правило, активизируются во время туристического сезона, а наркотики чаще находят у проезжающих компаний молодых людей. Угодившим в ловушку предлагают решить проблему на месте. Об этом в свое время рассказал ростовский журналист Александр Толмачев, который из-за возбужденного против него уголовного дела оказался в Кущевском ИВС. Там он познакомился с несколькими людьми, у которых нашли наркотики на посту ДПС, и пришел к выводу, что эта схема поставлена на поток. Со слов водителя, им предлагали решить проблему на месте, примерно за 150 тысяч рублей. В случае отказа клиентов отвозили в полицию в станицу Кущевская, где свобода стоила дороже, от 250 до 300 тысяч рублей. Заплативших отпускали со штрафами или условными наказаниями, а остальные получали уголовное дело и впоследствии лишение свободы. Толмачев подсчитал, что примерный доход от преступной схемы составлял около 600 миллионов рублей в год. Представлявший интересы Толмачева общественный защитник Александра Изучеева лично убедилась в наличии упомянутой схемы. По ее словам, водители ведут по трассе на автозаправках далеко от Кущевского поста ДПС, потенциальным клиентам подбрасывают наркотики, а затем останавливают на Кущевском посту ДПС, где инспекторы уже знают, где искать наркотики. В картотеке Кущевского районного суда по 228 наркотической статье значится свыше 1500 уголовных дел. В приватных разговорах чиновники сожалеют, что станица известна лишь по страшным событиям десятилетней давности и признаются, что хотят их забыть. Цитата: «За эти годы выросло новое поколение, для которого история с массовым убийством – лишь печальное прошлое. Люди стараются жить настоящим и строить планы на будущее». На сайте районной администрации много позитивных публикаций: награждение инициативных медиков, казаков, полицейских, спасателей, социальных работников и волонтеров, отчет о праздновании 96-го дня рождения Кущевского района и 226-й годовщины со дня основания станицы. На фотографии жизнерадостные лица жителей. Много сообщений о проведенных работах по благоустройству и ремонту дорог, анонсы ярмарок, выходного дня и других событий. В общем, жизнь идет своим чередом. Бывший глава Кущевского района Сергей Ламонов, который сейчас трудится в службе занятости, настроен оптимистично. По его словам, стало больше инвестиций. Район в последние годы показывает, что несмотря на дефицит осадков, очень высокие показатели урожайности, не менее 50 центнеров с гектара, появляются новые предприятия, развиваются домашние хозяйства. Та трагедия могла произойти в любом населенном пункте страны, но это случилось, к сожалению, у нас.
Теперь мы живем с этим грузом, но доказываем делами, что меняемся, а не просто оправдываемся. Вы же видите, какие чистые улицы, какие образованные люди у нас живут. Да, есть неприятные моменты, есть сложности, но район развивается. Нельзя перечеркнуть одной трагедией всю нашу большую историю, в том числе трудовую и военную. Но многим сложно забыть массовое убийство. Тот кошмар навсегда остался в их сердцах. Те, кто уехал из Кущевки после известных событий, то им, наверное, и легче. Остальные каждый день о цапках вспоминают. История не закончилась, фермеры все еще сражаются за земли, которые у них отобрали бандиты.